Та його разом воювали в донецькому аеропорті, пана полковника В'ячеслава Засінько. Ми зараз будемо вручати нагороди. Мій колега прокоментує, звідки ці нагороди, щоб не було сумніву, що це непросто. Я хотел бы сказать пару слов Знаете, в жизни бывают разные знакомства Бывают люди знакомятся на улице Бывают знакомятся в кафе С Олегом мы познакомились 2 декабря 2014 года На опорном пункте «Зенит» Который защищал восточный фланг Донецкого аэропорта Он приехал с своими бойцами туда ко мне Я был командиром отряда там Тяжелый был день моей карьеры кадрового офицера Потому что в этот день погиб у меня капитан погиб очень жестко, был тяжелый артиллерийский обстрел. Вы знаете, любого кадрового командира, наверное, крест на всю жизнь, это все его погибшие солдаты. Потому что никогда он их не забудет. Они кровавые раны на его сердце, все эти солдаты. Я думаю, те, кто был там на передовой, он всегда это будет помнить всю свою оставшуюся жизнь. А то, что ребята помогают тем раненым, которые безнадежные ранены, которые вытаскивают их, Вы знаете, честь им и хвала за то, что они тратят силу и энергию на это. Сегодня за поручением генерал полковника Коваля, первого заместителя главы Рады национальной безопасности и обороны Украины, мы вручим боевые награды, это ведь знаки за боевые пораны на первой ступени и медали за участь в бою. Відзнакою забив поранення першого ступеня. Ну, це, як в раніше часи, було тяжке поранення. Нагороджує старший Жан Фідарчук Олег Дмитрович. Старшина Берландін, Руслан Миколайович. Солдат Яретик Иван Иванович. Солдат Фатеев Анатолий Викторович. Дайте оплески, а, Солдат Киримов, Али Айдинович. Зараз я вас запрошу на сцену. На сцену. дві сім'ї, де є загиблі. Прошу вас разом з дітьми. І попрошу зал встати і аплодувати стіл стоя. Виталий за участь в бою, посмертно, нагородживается. Каждый сержант Марченко, Алексей Владимирович. И солдат Яцина Евгений Викторович. Что хочу сказать, что герои умирают, потому что на киевских кладбищах, на берговцах, на Лесном, на всех остальных кладбищах очень много э, флагов Украины, и там лежат молодые ребята, и они, да, к большому сожалению, умирают. Пожалуйста, никогда не говорите, что они не умирают, или они не герои. Да, подруги, да, Сюда ты, пожалуйста. Что мы не друзья? Можно. Это вот такая реальность. Это так пафосно, герой не нравится. А умирают. Что я хочу сказать вам? Хай би що? Хай би я. Наперекір тим, хто проти, тим, кому байдуже, тим, хто не хоче. Ми будемо стояти в строю. До кінця. Слава Україні! Герої, слава! Дякую. слава! Ворожі, я прошу вас Шановні друзья, я хочу поблагодарить нашим партнерам, без которых наш вечер был очень важным. Это генеральный радиопартнер «Голос столицы», ведущий аппарат «Обмерение».